Репост распространяйте. Это должны узнать как можно больше людей. Вы уже всех победили? Уже всех граждан защитили? Так давайте я вам покажу видео. Вы, наверное, многие его видели в телеграм-каналах, оно разлетелось, что происходит в Киеве. Здравствуйте. Сегодня я вам планировал рассказывать совершенно о другом. Утром открываю ленту новостей. Учитывайте разницу во времени. Смотрю, отличился новый министр внутренних дел Клименко. Тот, которого назначили, можно сказать, автоматом после гибели Монастырского. Что я вижу? Открываю я видео интервью РБК Украине. Человек на полном серьезе сидит и заявляет, что все мужчины, которые нелегально выехали из Украины во время войны, по возвращению в Украину будут наказаны. Будет законопроект совместний Кабінетом міністрів Верховної Ради України. А все-таки тих громадян України, яким вдалося перетнути кордон, які зараз перебувають за кордоном незаконно, ну тобто вони незаконно перетнули, зараз там перебувають, після війни повернуться в Україну. До них щось буде примінено? Ну, на сьогоднішній день таких правил і таких обмежень не встановлено, але я думаю, що по закінченню війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни. Я маю на увазі той, хто перейшов нелегально кордон. Цікаво, це що буде таке? Ініціатива, закон, якийсь законопроект? Я думаю, що буде закон. А це буде ваша ініціатива чи, може, ваших колег? Я думаю, що це буде спільна така ініціатива Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради. Ну, якраз ми з вами поговорили про це і вже займемось вивченням саме міжнародного досвіду. Яким чином, наприклад, з нашими громадянами, які порушили закон вже раз, вони мають відповісти за порушення закону. Ну, звичайно. І я думаю, що кожен громадянин цього хоче і зрозуміє державу, якщо будуть якісь обмеження щодо подальшого пересування даних громадян, як мінімум, за кордон. Я услышал это, я не скажу, что я удивился, меня власть Зеленского удивить уже вряд ли сможет, ну, честно вам скажу. И я сразу, как всегда, когда такое читаешь или слышишь, у меня первая мысль, а когда-то в этой стране что-то разрешали? Вот мы когда-нибудь открывали с вами новости, мы разрешим вам вот это, вот здесь послабление, вот здесь что-то сделаем, мы тебя не тронем. Я имею в виду какие-то налоги снизить, какие-то новые возможности для граждан открыть, какое-то финансирование, еще что-нибудь. Ипотека, может быть, наконец-то запустится. Или война пришла, спокойно живите, вас никто не тронет во время войны, зарабатывайте как можете и сколько можете. Нет, еще война не закончилась, еще неизвестно, что будет, еще неизвестно, Клименко этот будет дальше работать министром или нет, но он уже заявляет, что мужчины будут наказаны. А он подумал о том, что у этих мужчин есть жены и дети. И как он это себе видит? То есть мужчина знает, что его накажет и поедет возвращаться обратно со своей семьей? Нет, они останутся. Вот так украинцы нужны сейчас в своей стране. Так, как и всегда. Никогда никто здесь не был нужен. И мне, честно говоря, это сильно неприятно было читать. Потому что я могу спокойно отреагировать на какие-то там политические заявления, там вот эти медийные войны. Но когда такое происходит, и у меня сразу вопрос назревает министру МВД. А вы уже все ОПГ победили? Сейчас, кстати, во время войны шикарная возможность для этого. Вы уже всех победили? Уже всех граждан защитили? Так давайте я вам покажу видео. Вы, наверное, многие его видели в телеграм-каналах, оно разлетелось, что происходит в Киеве. Вот так работает полиция. Я в Америке себе могу такое с трудом представить. Этот бы полицейский участок, это отделение полиции, уже бы засудили, не знаю, на $20 за такое. Стоит маленькая девочка, ее папу, хотел сказать, прессуют, а где его прессуют? Его незаконно удерживают. Если человек виноват, прочитай ему там по инструкции, что ты должен, одевай наручники и пошли разбираться. Вызывай соцслужбу или родственников для ребенка. Зачем ты травмируешь детскую психику? Это, во-первых, моральный ущерб, унижение чести и достоинства, это вообще нарушение Конституции, и это еще и ущерб психике ребенка. Как это вообще возможно? Но министр на сегодняшний день заботит главное – наказать всех мужчин, которые вернутся, которые незаконно выехали. И журналистка это, ну да, щось потрібно робити. Очень умные все. Юристы уже, правда, написали, что закон обратной силы не имеет, но я знаю, что такое Украина.
Конституцию нарушат, все что угодно сделают, лишь бы только наказать граждан. Это, оказывается, мы во всем виноваты. Наверное, и в войне мы виноваты, и во всех вообще негативных последствиях, которые коснулись сейчас каждого. Это мы, наверное, все сделали. Это не Путин, это не наши чиновники, которые все это допустили, до этого довели. Это не сам офис президента, это не сам Зеленский. Вы знаете, а недавно я в телеграм-канале опубликовал Алешу Арестовича, который спокойно загорает на пляжах Тель-Авива, посещает там симпозиумы, конференции. Очень важный парень. Я специально проверил. Я все думал, как он выезжает, именно вот как это все аргументируется. Думал, у него 3 детей. Да, 3 детей. Но вроде как старшей уже больше 18 лет. А по закону нужно, чтобы было 3 ребенка до 18 лет. Ничего, можно спокойно разъезжать. Умничать и разъезжать. Умничать и разъезжать. А все остальные преступники. Военкомы сейчас самые богатые люди. То есть уже просто украинский мужчина сам себе не принадлежит. Нарушена Конституция, ты уже не можешь сам принимать решения. Иду на войну, не иду на войну, остаюсь в Украине, уезжаю из Украины. Но они уже пугают заведомо наказанием. Вот это государственная политика. Я не хочу уже трогать личность этого Клименко, там на лице все написано. Но я думаю, такие министры МВД были монастырские. Вы знаете, я не фанат ни одного министра МВД. Но у Монастырского хотя бы лицо было какое-то человеческое. Это лицо, это Кучма Янукович. Вот такие времена, с таким лицом мог быть министр МВД. И это я сейчас не хочу оскорбить, это чистая физиогномика. И почитайте в интернете Руслан Бирюков, кто такой. В коррупции просто уже миллион скандалов было у этого персонажа. А этот Клименко хотел его своим советником назначить. Поднялась буча тогда в прессе. Это только-только после его назначения произошло. Может, об этом пусть расскажет? Кто назначает таких министров? Я убежден, что это работа Ермака, который сейчас назначает всех. И не могла такая важная должность, одна из ключевых в стране, и в мирное время, тем более во время войны, пройти мимо. Все нипочем. Вместо того, чтобы сказать... Вообще сейчас этот вопрос не надо было вообще поднимать. Но как только они понимают, а это я сегодня именно хотел рассказывать про выборы, что все равно будет снято частично военное положение, у них там есть определенные планы, и дай бог, кстати, чтобы это получилось. Я очень хочу выборов. Они должны были сказать, что полная амнистия всем. Возвращайтесь, украинцы, любые, какие бы вы ни были, возвращайтесь, будем отстраивать страну, потому что Украина это для вас страна. Оказывается, Украина у нас только для чиновников, для офиса президента, для медиапроституток типа канала Исландия и Петрова, которые обслуживают всех их. Вот для кого у нас Украина. Чиновники, их обслуга. И рабы, конечно же. Ну и пенсионеры, которые всем мешают жить. Что ж вы, негодяи, здесь родились и всю жизнь прожили? Вот так рассуждают чиновники. Вас бы всех уже, чтобы на вас никаких затрат не было, только мы любимые. Дайте нам рабы налоги, мы их распилим, а потом вы еще будете такие-сякие. И мы вас еще сделаем преступниками, мы вас опозорим, как он сказал, держава запитає, де ти був під час війни. Я хочу посмотреть, сколько этот Клименко личное отчисление на ВСУ сделал и пострадавшим людям в каком-нибудь городе. В Буче, Ирпене или, может быть, в Мариуполе. Понимаете, почему меня это расстраивает? Потому что, понятно, что не будет у нас идеально. Понятно, что куча проблем. Я вот максималист, но я не наивный человек. Я прекрасно понимаю и вижу хотя бы там 5-6 пунктов, которые можно и нужно легко исправить для того, чтобы себя человеком в Украине почувствовать. Это, знаете, как опять, просто сплошное разочарование. Вот расстраивается от разочарования. Уже столько пережила страна, уже такое происходит. Они опять берут и опять стравливают между собой людей. Один стравливал, ты на якій мові розмовляєш, ящик Пандоры открыл. Тут сейчас будет новое стравливание, что ты делал во время войны. Одни считают, что все должны воевать идти, вообще на улице не должно быть мужчин. Не знаю, правда, какая стоимость обслуживания одного солдата, на которого должен работать тыл. Все не могут быть в тылу, точно так же, как все не могут быть на войне. У каждого свои физические, физиологические, финансовые особенности и все остальное. Просто каждый должен быть на своем месте. На своем месте сейчас только, если ты угоден офису президента. Ты должен их хвалить. Ты должен их хвалить. Вот в Америке, я вам сейчас расскажу, вот полстраны условно за Байдена, полстраны за Трампа. Или там за Десантиса, республиканцы, демократы. Это и в одном доме люди живут, и на одной работе работают. И журналисты. И нет проблем. И нет проблем. Ты можешь ругать, ты там никаких проблем. Абсолютно нормально каждому человеку иметь свою точку зрения. Но у нас, как в России, получается, нужно только хвалить. Зеленский лучший, Ермак лучший. За что?
Я вот читаю комментарии, я не вижу ни одного аргумента. За уши притягивают какую-то дию. И вы знаете, сейчас скажу страшную вещь, которую я не думал, что я когда-либо скажу. Я на сегодняшний день с такими делами скоро буду агитировать за Порошенко. Я вам честно говорю, у меня просто полнейшее разочарование. Я не терплю ни одного, ни второго. Но при Порошенко, как его песочили блогеры, я не говорю там про этого Шария, который работал, вы сами знаете на кого. Я говорю про блогеров, которые находились в Украине. Они его вот так пережимали, ну, что только про него не говорили. И правду, и сказки, и фейки, и в разной манере, и с оскорблениями, и без оскорблений. Но ничего такого подобного не было. Здесь это просто Россия, Беларусь, вот что у них в голове, вот что они хотят построить. Так, а как вы это объясните западным партнерам? Вот сейчас это Байдену расскажут, это Евросоюзу всем расскажут, это Борис Джонсон почитает, который сейчас не при деле, тем не менее. Что Украина хочет наказывать мужчин, которые нелегально выехали во время войны в Центре Европы. Когда власть знала за полгода, что будет война, 100% не предупредила, дороги строила. Это вот этих людей вы будете наказывать. Которые попали в сложнейшую ситуацию 24-го, которые последние отдавали на ЗСУ и продолжают отдавать, и друг другу просто помогать. Я восхищен. Вы видели в Киеве в ЖК Комфортаун, недавно упал обломок там дрона или ракеты на крышу, был жесткий пожар. Там в Комфортауне в принципе большинство людей обеспечены. Тем более квартира последний этаж, она двухэтажная, не бедные люди там живут. Потом приехали пожарники, слава богу, все потушили, но залили прямо до первого этажа водой. Что вы думаете? Комьюнити местное сбросились, чтобы люди могли себе сделать ремонт, насколько я знаю. Вот такими людьми я горжусь, и такими поступками я горжусь. Вот если так все будут мыслить и так будут все жить, что Украина это одно большое комьюнити, и такое отношение друг к другу, и в Украине, и за границей, и не будет разделения ни по языкам, ни по религиям, ни по поддержкам той или иной политической силы, то есть тогда будет цивилизованное общество. Я повторяюсь, как в Америке. Жесткие враги республиканцы, демократы. Но все же как-то живут в одной стране. Ну нет же ресторанов, тут республиканцы, тут демократы, а тут только Трампа хвали, тут только Байдена хвали. Но скоро какая-то сегрегация будет в Украине. Все, кто не за Зеленского, все до свидания. Это парень, который молодой, который вырос в интеллигентной семье, который сам всю свою карьеру и все бабки заработал на политической сатире, как они ее называют. Он всю жизнь чехвостил со своей командой чиновников и президентов. Его кто-то тронул. Его бы никто не тронул даже без крыши олигархов. Даже если бы они это в Доме культуры в Кривом Роге делали, их бы никогда никто не тронул. Потому что есть какая-то градация, есть какое-то понимание. Все должно быть уравновешено и сбалансировано. А ты приходишь сейчас на пост президента и хочешь колбасить тех людей, которые за тебя голосовали, и твой Ермак или кто там, не знаю, нанимает мразь типа этой Исландии, которые без понятий говорят откровенную ложь, трогают то, что нельзя трогать. Это просто какое-то подобие на нормальное общество. Дальше я вам расскажу про выборы, к которым они готовятся, про новую партию, которую они создали вместо «Слуги народа». Я так хочу поскорей окончания войны и начала политического процесса выборов. И не дай бог проголосовать за Зеленского. Я вам уже это сейчас могу сказать. Не дай бог проголосовать за Зеленского. Потому что мы так потеряем Украину даже без Путина. Вот такие вот министры, вот такие вот заявления, вот такие вот медиакиллерства, подоляки и все остальные. И вот эта кучка абсосов, которых они понанимали. Вот такие разрушат Украину. Такие не дадут жить в Украине, созидать не дадут. Это люди, которые... В них нет ничего нормального. Они способны жить, процветать только в грязи, в мутной воде, в болоте. В нормальном обществе, в конкурентной среде. Такие люди просто, они будут чувствовать себя белой вороной, как сейчас в Украине себя чувствуют нормальные люди. Понимаете? То есть нам нужно выбирать. Нам нужно выбирать. И главное, с такими заявлениями никто не вернется. А зачем возвращаться? Какой дурак вернется, чтобы его наказали? И не важно, что это будет. Они, слышите, заикаются: запрет на выезд за границу. Это как тебя прикуют или электронный браслет тебе повесят под запрет «не выезжай из Украины»? А где Конституция? А где вообще центр Европы? Это не законы шариата работают и не монарх в стране. Вы там что, с ума посходили? Но самое здесь, что эти уйдут чистыми, сухими из воды, это понятно, верхушка. А вот их обслуга, вы, сука, хорошо подумайте, что вы делаете, медийщики вот эти так называемые. Потому что и не таких крутых и блатных видели в Украине. И Януковича свора еще не так себя вела, как вы. И только пятки сверкали.
А вы, по сути своей, никто. Вам завтра пайку забери, вы себя ничего не представляете. И ни один министр, кстати говоря, не ушел без скандала в Украине. Вот только Монастырский погиб. Все остальные уходили с каким-то скандалом. Как главы налоговых, как таможни. На всех НАБУ, расследования, все остальное. Но ни Америка, ни западное сообщество нормально на это все не посмотрит. И вот почему за нас не сражается Америка, так как она говорит, будет сражаться за Южную Корею, не дай бог, или за Тайвань, если там будет война и попытка аннексии от агрессоров этих ненормальных. Потому что они прекрасно знают, что Зеленский приходит, улыбается, там, играет роль, включает Голобородько, демократичный, либеральный парень, открытый и вообще супер, супер. А потом возвращается в Украину или там Ермак, нажимает свои кнопочки, делает совершенно другие вещи. Они все это все знают. Вот такой вот оплот демократии возле России. Если было все по-другому, мы бы уже давно были и в НАТО, и в ЕС. Надо оно или не надо, это второй вопрос. НАТО точно надо. Про ЕС вы знаете мою позицию. Но мы бы там давно уже были. Никто не хочет иметь дело с дикарями. А мы выбираем каждый следующий хуже предыдущего. Хотя, по идее, каждый следующий должен быть лучше предыдущего. Некоторые так считают, я не согласен, что так происходит. Каждый последующий президент был хуже предыдущего. Единственное в этой цепочке это Ющенко, лучший из худших, вы знаете, я говорю. У меня просто нет больше никаких культурных слов, полное разочарование, полное непонимание. Я не знаю, что они себе там думают. Я, понимаете, 1,5 года идет война. Я никогда не думал, что даже если у вас такое в голове, вы такое сейчас озвучите. Или это очередное прощупывание, но это самое страшное. Они стравливают между собой людей. Нужно сейчас шить, мы уже потеряли полстраны практически. Чуть не потеряли, там 20% территории. Ничему жизнь не учит, продолжают стравливать между собой людей. Делайте выводы. Голосовать вам, нам, делайте, пожалуйста, все выводы. Если у вас рука поднимется, вот такие заявления поддержать, и таких людей, которые это всерьез вам навязывают, и серьезно, находясь при портфелях у власти, хотят реализовывать, тогда мы заслужим на все то, что происходит. Как бы это очень для меня лично неприятно не звучало. И я себе могу позволить говорить все, что я говорю на своем канале, хотя некоторые ублюдки это вырезают, нарезают, используют. Да, это, наверное, моя ошибка, потому что я открытый человек. Если бы я на кого-то работал, на какой-то клан, я бы очень тщательно выбирал слова. А я говорю то, что пол-Украины у себя на кухне говорит. Потому мне очень легко и просто. Я не пирамидки не продавал, как некоторые, онкобольным. Не наживался на чужом горе. Я ни в одном тендере в жизни не участвовал. Я к госденьгам бюджетным не подходил за километр никогда. Вот почему я говорю то, что я говорю, чувствую себя открыто и уверенно. Пришлось уехать вот как раз из-за таких деятелей. Непонятно, кто там двойной агент, кто не двойной агент. Лучше быть подальше от этого. А своей стране я всегда готов послужить. Что я, в принципе, всегда и делал. Жду ваши комментарии. Кто новый человек на канале, обязательно подписка, лайк, колокольчик. Репост распространяйте. Это должны узнать как можно больше людей.